у нас новый кабель. Кинутая перемычка. Почему запит запитан не оттуда? Идите, смотрите. А Мы, с... Мы сейчас чем занимаемся? А я что по лесу туда? Я сейчас чем занимаюсь? Скажите, пожалуйста. Там же ж Я сейчас чем занимаюсь? Скажите, пожалуйста. А я не знаю, Готовлю что? дом на Новый год, чтобы прошла нормальная электрика на 4 подъезда. Можно мне сейчас этим заняться? Вы мне даете разрешение? Да, да, что Нет, Фич, просто, просто... Вы мне рассказыв... даете разрешение? Ты рассказываешь, что мы с... самое у нас. Вы меня сейчас, я, за... сейчас... я сейчас должен уже включать дом. Вы пришли здесь это все да разбираться. За свет плачу, Андрюша. Больше, наверное... Я здесь сейчас буду включать, вы пришли разбираться. Просьба здесь скандалы сейчас не устраивать, дайте нам включить сейчас дом. Я понимаю, что вы пришли вовремя, это все сейчас переедет. Спасибо. Мы первый подъезд знаем, что делает.

Да не трогай, -а. Мразь, блядь. Блядь, болтик. Не, ни хрена. А ну, подержи вот этот провод. Вот так, в эту сторону. В ту. О, Падает, туда-сюда прыгает, да? Ща. Ну в паста. Ну нічого. Ми а сюди. Отсюда начинать туда. Оце оце таке. Це таке. А де воно почалося вообще дим? Воно ну, поздирати. Я понял. Ну так, тут стояло радіо таке. Воно на режимі очікування чи як було. Та воно там, та воно включене, да. воно все стрельнуло, почало горіти. Ой, бляха, муха, что делаешь, бляха? Скрутки че, всем да. да? И вот это ну, тут. Ну, сраки у меня надо менять, ну, все менять. Все, и там, и, и до щитовых тоже сделать по-человечески, хотя бы... Фаза ноль, фаза ноль... <coughs> Здрасте. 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 Ну, что у нас тут снова? Ничего хорошего. Ланяє водний кабель, а то що нагрузку дають добру. А ви покажете нам його. Нагрузку дають добру. Що на Новий год, що зараз. Так а що зараз? Сейчас же не Новий год. Та ви навіть без свято телевізор. На <рістан> <рістан> <віде. рістан> <рістан> пів, півдома нагрузка така сама, як і в нас. Все, там там, там, було, а в півдома чого ті горять? Містан. А там що? Що у вас два вода, ви не розумієте, не лізьтесь. начинает нагреваться и гореть. Вот сечение ввода. Вот эта перемычка алюминиевая. Сделано. Ну, это ж, блядь, не земля, это ж, блядь, уже ржавая, там же ж, блядь, будет плавать. И вот у нас 380 и было, да. ноль пропадал. Понял, какая земля тут сделана? И вот это потом, наверное, получается, воно идет на ту щитовую. Ну, уже на стадии отпадания. Бл на в подвали, блять, на инбоке у нас на подвале, блядь. Чи в кабельном подвале сука, блядь, толку больше, чем в жилом лову. Ну, это у них горят такі провода. Однозначно нуля там немає. Да, потому... Просто провода, даже без этих, блядь. Без, блядь, клемники, нахуй, блядь. Да, без клемников, как клемм... попало, воно нагрілось, вискочило выскочило и все. Без клемников, дивися. Широков, скорее всего, Алло, добрый вечер. Добрый вечер. А вас беспокоит сын гульца. Вот, у нас свет пропал. Покаткова 55? Да, Покаткова 55. Выехала туда машина? Выехала, да. Думаю, тут да. ждем ее как бы с хлебом, солью, с караваем. А вы жители? Вы жители? Да, мы жители. Лучше бы у вот тех своих ждали с хлебом, солью, чтобы порядки понаводили в шкафной. Уют 2011. Ага. Из-за вот того, что это там как... летят в шкафах, автомат выбивает, не выдерживает. Вот это ж, вы ж хороших специалистов сюда пришлите, пожалуйста, чтобы э, они посмотрели вводы и выводы с ТП, и в врУ, которая входит, и все остальное. Потому что вы же понимаете, это уже систематически... Э... Да мы посмотрели, мы уже все посмотрели. Там ну... надо этому уюту менять между этажами перемычки. Между этажами перемычки? Да. Ага. В одной шкаф приходит наш нормальный кабель. Потом у вас. Они... То есть делают. у вас от ТП 840 вот это 2Т идет в дом до распределителя уюта, идет нормальный кабель, да? Нормальный кабель, все. Потом они какими-то там соплями навешали, нацепляли, ага, а все соплями. греется сипованный провод, который не используется для передачи там между силами. А ТП идет в дом кабель, это он к какому хозяйству принадлежит? Он относится к нам. К вам граница а, раздела <с в рубль 4 киловольта на в на губках рубильника. Наш кабель идет вот в дом пошли, а ну скажи ваш кабель идет в вот дом, да, а там сопли выведены не на первый этаж это уже жек Пишлить, пишлить, покажем сопли ваши. Пишлите, я вам сопли ваши покажу. Я вам серьезно говорю. Сейчас пойдем в подвал. В подвал пойдем. Вы представьтесь, как вы, как вас зовут? Уйди отсюда, блядь, сказал нам. Устороним людям тут нехер рубить. Ну не хрен, мы не идем туда. Пожалуйста. Номер на ТП. Если пробилося все не матом, а руками, то, наверное, воно стояло веками. Ти будеш доказувати, що наші соплі в короткі вдома. Ідіть шукайте коротке замикання. Пошліть, я вам покажу, де це все. Було. Мені не треба показувати, я знаю. Я просто пішов. Підіть, покажіть. Я просто раз сам знайшов. Де він вовру входить? Підіть покажіть. мені. Покажіть і все. Покажіть просто і все. Мені шташу. Наш ввоз в дом. Все. А то, що ви винесли на перший етаж, це ваше проблема. Пошліть, а покажете. Это не наши проблемы, это проблема ОСББ директора. Ну, вы такую дорогу ехали, покажите, пожалуйста, что вы даром приехали? Не хотят кабель показывать. Чего? А вот это ж такие они все ж смелые. Секретные. Секретные. Там видно, то все. Ну покажи, это чей кабель, мой или чей? Ну кабель, ты снова вот, пустил Ну Но... а кто его добавлял, я или что? Брэд добавлял, добавля... я... я... что... добавлял. Я добавлял? Нет, ну Иванович говорит, что Я добавлял, добавлял его. Да я его тоже не добавлял. Так что ты хочешь мне? Вот все вот. Я тебе вот. что просто рассказал? Уберите сопли. Я позвонил начальнику, ну, чей это кабель, дело в РСМС. А я говорю, ты кто? Ось я буду. При Выключаю автомат, я сейчас включу. включу. Нет, подождите, ваша начальница сказала, что ваша я ответственность... Я такие вопросы не решаю. Но... И ты у меня ничего не выпросишь. Я... Да, подожди. Снимай куда хочешь. И ничего я ответить не буду. До побачення. Все. Там же ж, а де ваші клеми качаються? Все? Клеми, де ваші? Ось все кабель, вот. Оце ваші клеми кончаються? Да, а то, що виводять на пам'ятаю. А оце вже на... не ваші клеми, так, да, получается? Це доружки йде кабель. Ну так до, доружки. Люди добре, розбирайтесь. Автомат качають. Автомат я на до сюди. Я простий, чорний робочий. Ви пришли, не на розвиток, чи заповните. Там у вас криль вам вийде. Це ніхто не купав. Рождество 2015 года. И у нас бурная работа наблюдалась. Старый кабель он заизолированный и он пробитый Мега мегаометром померили сказали все ему можно выкидать подключили второй резервный кабель на дом замотали ну это тут у них код Не сдохший это Захарченко Светлана Владимировна? Да. Здравствуйте, Светлана Владимировна. Вас да. беспокоят жильцы дома Каткова 55. Вот. Да. Мы как бы хотели с вами очень сильно встретиться. Как сильно? Выезжав, я поеду. У меня маленький ребенок, 4 месяца, я никуда не собираюсь выходить. И мне не mm -hmm. на кого его оставить. Я не поняла, я вам что-то должна или что-то что, -то, что -то я брала у вас. А что за да, с вами так как вы Я являемся... сколько раз ездила, сколько раз приезжала, со мной никто не хотел встретиться, пока у меня не было ребенка. А сейчас у меня куча проблем, вы хотите со мной встретиться? Да. Хотим да, встретиться. я неоднократно приезжала с райисполкомом, ко мне выходило 10-15 человек, не больше. Готовили дом к электропитанию, широко А да, я его так, подключала, нет. я его... Вы вообще на балансе уже, ЖЭКа, вы им платите и к и все остальное. Что вы от меня хотите? Подождите, это было 7 или 8 лет назад, правильно? Вы Документы являетесь я сейчас пред, с председателями Документы блэк, у меня, но председателем я не являюсь. Вы по Я что, я, я зарплату у вас получала или Присутствие нам меня... зарплатой. Вы да использовали придумал. ты нашу почту, платишь, создали да, кастрированное ОСББ, под ОСББ там непонятно, что вы творяете, что списываете и все остальное. Рыжков сказал ты, и ты, срочно ты, ты хочешь, за Харченко. Послушай Рыжков меня, сказал, я ничего, срочно найти Захарченко и решить все вопросы с сейчас вашим председателем. Внафига. мы звонили, просили выкачать воду. А что у нас здесь? Подавали заявочку. А у нас здесь водичка. Вот. Водичка по вот столько. Видно, да? Водичка. А это у нас запитан дом. Четыре подъезда. И кабеля лежат. Где? Вот. И здесь была кошечка. Вот она. Вонючая кошечка. Дохлая трупики. Будет презентация здесь этот. И мы спускаемся. И что тут видим? Вот. Такая жизнь. Расстроила, что здесь какашек ее нету. Это у нас на сегодняшний день все такое прикручена. Вот это ключа, и потом вас Тома никто поставит. не включит. Естественно. И вы будете Радикальные меры. Ну а как получается тогда? Мы просим все-таки заявление в суд написать, на уют под иск, и с ними побороться в суде. Ну вот эти вот, вот это вот сделанное на трубах лежит, это уже десятый год, чи восьмой год. Ну, То суд есть назначат экспертизу, приедет эксперт, они все это засвидетельствуют. За ну, я... да, да, я хочу. Это кто-то У мене не питання в плані обговорення цієї ситуації, оскільки вона є характерна для міста. Це системна людина зачіпає система, не тільки да. проблему у свого будинку, людина зачіпає системну проблему. І ми постійно говоримо суд. Звертатися в суд це право, а не обов'язок громадян. Тому ми їх не можемо не зобов'язати, працюють органи влади. А тепер стосовно... Уюту і цього будинку ми говоримо тільки про той договір, який уют заключав із кожним споживачем. А є ще договір, який Добута. заключило управління багустрою житлової політики з уютом і доручили йому управляти людськими будинками. І в цьому договорі написано управляти, щоб забезпечити утримання цього будинку у відповідності з нормами і стандартами. Так хіба це, якщо люди два роки? Не можуть зустріти новий рік, у них там все горить, у них оці всі соплі і так далі. Це що, норми і стандарти? Чому наш орган виконавчої влади, який провів конкурс, призначив цих управління, заключив з ними договір, взяв на себе відповідальність, що от ми вам даємо добропорядний суб'єкт, який буде належним чином утримати наші будинки, чому не піднімає це питання? І цей договір не посмертний, цей договір може бути розторгнутий. Я, к примеру, сейчас не готов на вопрос есть. ответить. А вы сейчас на ОБЖП вешаете всех собак. А да, сейчас... может быть этого дома у меня и нету даже на балансе. Правильно. И договоры. Во-первых, надо проверить. Угу. Раз. Второе, на сегодняшний день людям дано право. Извините, они уже протокольно, вы сами знаете, что же у меня эти людям. Что они могут протокольно собраться сейчас, Боже. проголосовать. Но это что? Же... Много, я извиняюсь, много времени надо собрать дом, проголосовать и завтра выгнать уютно. И что? И управляющая компания, которая и их не устраивает. Ленте, я же правильно ленте, понимаю, управляющая компания, которая вам, право. а вы же правильно, она сейчас даже... вас не устраивает. Они, людям дано полное право сейчас выгнать их. Пожалуйста, могут иметь полное право заключить с кем хотят договор. Да. В... Вы... Подождите, выгнать. Покажу, а, кто за капремонт ответит? Или кто за воровство? Мы уже начинаем наблюдать, уже Уже имеется в виду капремонт и воровство. Ну а, а Вибрати, кого захотять, кого можна вибрати на інгульце. І здесь я, не будучи приверженцем нашим політичним, нашого мера, хочу наповнити його предвиборну програму, где було написано створення муніципальних керуючих компаній для створення конкурентного середовища на ринку житлово-комунальних послуг. І в реалізації цього пунктується інгулець. Больше за всех. Я да, что, нет, они выиграли, выиграли конкурс. Ну правильно. Да. А выиграли, я думаю, выиграли. что даже здесь и не в конкурсе дело. Если они у СББ, то были созданы. Надо сначала, я же опять, мы возвращаемся, надо разобраться. Может у них договор, как у СББ заключен с уютом. Я с этим дома уже вот. разбиралась. Так Это у них СББ у них было создано без ведома совладельцев. И руководитель в этом СББ числилась сотрудница ЖЭКа 20 -го. Которая даже нулевые отчеты перестала подавать, это когда СББ создавались для галочки, нормально. Но дом заключала, да? О, СББ заключала же договор с уюта. Нет, его уже... Мы не откуда сказал? знаем? Мы вообще меня... узнали, значит, самая Ввиду систематического невыполнения своих договорных обязательств. Да, одну минуточку. Значит, услышали предложение. Значит, я тоже считаю, что нам нужно заслушать этого товарищ. товарища, если они так ведут, Анатолий Иванович, от вас это должно быть больше не вы знаете лучше, как они пол, в своем исполкомов себя знаю, разберетесь, пригласите их. Пообщайтесь более тесно, прошу вас, как члена комиссии, и ну, да, э, ингулиция родная стихия, чтобы вы пообщались, выясним, насколько отдаст. там плохо дела обстоят, насколько объективно вот эта вот информация по поводу энергетики у вас есть, да, разобраться, действительно больше, ли там да. настолько ужасное состояние электрохозяйства, насколько оно там с нарушениями. <свят> всего, <и> сроком, <свят> что, по -хозяйски. Да, то есть по-хозяйски посмотреть ближе, потому что мы все далеко от вас. О да. вашем городе говорится. По Поэтому, Анатолий да. Иванович, сейчас возьмется Он разберется Будем знать реальную картину вашей жизни там. Есть ОСББ, нет ОСББ район, район наш тоже работает И Рыжков тоже знает Состояние ваших ну, дел шури, Начальник там, коммунального хозяйства тоже знает Новый человек и активный Представитель вашей силы Поэтому они разберутся лично Сначала, чтобы мы понимали Потом уже кака А запишем нашему уже кака разобраться, пригласить этому писателя это этого уюта по результатам, да, по то, результатам этого ну, сначала, ну, да, сначала, да, сфера, должны, развернуться да на месте, а по, по результатам по поводу, будем понимать, по что мы рассматриваем, потому что опять соберемся поговорим, да, а говорить будет не потому что у нас уже все, то есть мы чтобы компетентные люди разобрались, насколько там у вас проблемное это энергохозяйство действительно ли оно настолько это эмоция-эмоция, надо техническая разборчивость ну мы понимаем, но тут уже это, люди уже сами собрали, ну, да, говорят, мы сами, наши электрики. Анатолий мы... Иванович найдет возможность как вас собрать, да. Анатолий Иванович там, вы знаете, обменяйтесь телефоном и определитесь как там разобраться, а он знает, он как с этим разбирается. тут закрыли. Тут вот закрыли. Ну, это Согласны чуть-чуть помочь. Потому что вся биганда, это покопать ее. Это... То есть первый вопрос о задержке. Да то да, я нет, нет, кабель сидим, есть. Это, когда это давайте, вот, когда так, вы обязуетесь, да. когда люди а, смогут да. это получить. Давайте все... так, кабель да. пути. Мы, ну, мы ведем. Наверное, да. до конца октября так, это один, вопрос, так? один вопрос да и самый основной вопрос из-за чего это все происходит включая порча кабеля широковкары это обслуживание дома внутри домовые щитовые и разводки нашей уютом некачественная работа однозначно и второе Сделанный капитальный ремонт. Внутри щитовые перенесены. С грубым нарушением правил эксплуатации. Все кабеля лежат голые на трубах отопления, на всем. И это все на сопля скручено. И мы вот созванивались. Просили документы у БЖП. Так и не, не дало вам, да, документы Почему по капитальному ремонту. Но я письмо на так, Новый год. Вторая щитовая. Заходим, померяем, сколько у них тут. Что идет, как идет. куда что и как. Так. Вау, больше двухсот.

31 декабря 2016 18.04 вот мы находимся в щитовой вот такая щитовая сейчас будем снимать параметры в пиковые нагрузки сколько потребляем Так, пиковые нагрузки, сколько потребляем, пробуем, горяченький, не сильно, не сильно, красненький самый большой, пишем.